Новую песню об обесточенном Крыме представил известный американский дальнобойщик украинского происхождения Вадим Дубовский. Это водитель с профессиональным вокальным образованием, знаменит своей политической сатирой, которую исполняет прямо за рулем машины. Свежий хит он назвал «Начало конца Крым наша». Использовал музыку Александры Пахмутовой, ныне ярой приверженки политики Путина. Мечта у крымчан такая, одна на всех и простая. Жить как-нибудь до мая, а там и турист попрет. Лучины свечи, ну и звезд ночной полет. В Крыму каждый вечер спасают от тьмы. Во второй части сатирической песни от имени крымчан обсуждается сбитый Турцией Су-24 и говорится о надежде на скорый конец авторитарного режима в стране. И турки совсем обнаглели, сбить бомбардировщик посмели. А как же теперь, неужели и с моря блокада ждет? Ах, скоро! Долгожданный день придет, и Путлера будут ногами нести вперед. Вадим Дубовский родом из Донецка. Вокал изучал в Киевской консерватории. 13 лет назад уехал в США, живет в Чикаго. Он написал уже 17 сатирических песен. Первая из них появилась сразу после аннексии Крыма. Поющий дальнобойщик выкладывает хиты на свой канал Ютуба. Делать это убедила его жена. Стихи придумывает в пути, использует музыку советских композиторов. Записывает свою сатиру на мобильный телефон в своей кабине шофера. За сутки новое видео Вадима Дубовского под названием «Начало конца Крым наша» набрало уже 80 тысяч просмотров. Ну а в целом нашумевшая сатира дальнобойщика набирает сотни тысяч лайков в Ютубе.